Выброшен холостой патрон. Хорошо. Блин. Да блин, я холостой. Зачем? А там сейчас не холостой. Я знаю то, что не холостой. Не надо. Ё-моё, что за женщина? Ой. Первый ход. 3 боевые, 2 холостых. Положил обратно. Спасибо. А чё я взял? Нет, спасибо. О, идея. Хочу посмотреть. Опа. Не понял. Ну чё, дружочек? Повеселимся? Повеселились. Так нечестно! Ой. Ох, какая собака! Чё за бред? Да ё-моё! Поражение. Я ворвался, чтобы ставку сделать. Хотя без ставки вообще буду делать. Играть вообще. Уху. 3 боевых, 1 холостой. Я думаю... О-хо-хо! Дружочек. На тебе, пожалуйста, тебе подарочек. Хотя... Проверим-ка, что там. Интересно. Тебе очень повезло, дружок. Повезло тебе. Слишком повезло. О, ты еще раз пропускаешь? Ну, тогда... Улетел. Один холостой, 1 боевой. Ё-моё. Это знаешь, что делать. О, что за новый предмет? Всегда используй, чтобы прибавить себе одну жизнь. А как-то забрать можно? Просроченные... Угу. Пожалуй, я в себя стрельну. Ну, на всякий случай. Стреляй. А я могу еще стрельнуть? Ну ладно. Боевой 3, холостой 1. Ху-ху-ху. Я знаю, надо думать, что там. У него есть. Я сразу первый. Пожалуй, я себя. Ну там же можешь повести мне? Да не повезло! Думаю, то, что там точно как его не боевой. Там холостой. Да ё-моё, как это... Я себе 2 раза ранил. Ну? Да идите нафиг. Мне повезло. Там нет ничего.
Вы пропускаете, там нет ничего. Ах ты, собакам прибавляет жизнь. Собака какая. Вот сейчас ты убьет. Стреляет. Все, пока. 3 боевых, 1 холостой. Что по предметам? Где? О, неплохо. Короче, дружочек. На, держи. Ты прибавил себе жизнь? Убавляем. Убавили. Неплохо. Так. Выпиваем это. И стреляем. Тебя, конечно. Нет. Ну, стреляй. Но я все равно проиграл. Собака. Куда тебе столько... Я знаю то, что там боевой. Ладно, я за тебе ставку ставлю. 89. Пусть будет. Угу. Лупа бы сюда. Я думаю, выстрелит сейчас. В меня он. Лупа есть? Есть. Я сразу посмотрю, что там. О, интересно. Слишком интересно. Да. Я хочу это. Хочу поменять. Ну чё, дружок? Е! Блин, ски, как же ты повелся? А второй, ничего себе. 0 боевые, 0 холостых. Это как? Типа там боевые только. Нет шансов выжить. Ну, я понял, как это играть. На, дилер. Я понял. Дилера. Ну, там нормально. Сразу. Теперь там все. 2 боевые, 2 холостые. Надо как крысы играть. Придумать. Такс. Такс. Хотя, если тут еще есть, то еще посидишь. Дилер, конечно. Ну, посидел. Победа. 4. Ой, ё-моё. 3 боевых, 1 холостой. 3-й раунд получается. 5 штук. 5 предметов. Неплохо. Как думаешь, у него лупу спереди? Ладно, пусть будет дилер. Я по приколу стрельну. Нормально, неплохо. Спасибо. Да он прикалывается. Он издевается надо мной. Просто издевается. Там сейчас как опять.
прикалываешься? Мне за тебе это надо жизнь восстанавливать. Повезло тебе, дружок. 3 на 3. Боевой, 2 холостой, 1. Так. Лупу бы сюда. О, да, я сейчас сразу посмотрю, что там в лупе. Нормально бы. Посмотреть бы. Нормально, неплохо. Ну, сейчас мне поставит вот это, свяжет. Да, так и думал. Типа... Нет. О! Так он какой даже не попал. О, установил себе. Вот собака какая. А я сейчас себя не смогу установить. А, вот смогу. Да крыса такая. 2 боевых. О, 1 боевой, 1 холостой, 0. В смысле... Ну я сразу беру какого. Вот это тебе. И лупу. Надо было сначала луп посмотреть. Нормально, неплохо. Что-то слишком скилловый стал. Наш дилер. А теперь можно себе какого жизни восстановить. Есть. А теперь можно тебе опять стрельнуть. Неплохо. Ну, теперь честно. 4 холостых, 4... Не вопрос. Неплохо. Мне все равно сейчас осталось там какого. 1 раз победить. Я пострелку сразу. О, не обидно даже. Короче... За тебя. За тебя это победа. Спасибо, 4. Поехал отсюда. А что ты вернулся? О, я победил. Забрать. Забрать.